как бы, понимаете, таджикский народ – это великий народ. Мало кто знает его историю как следует, да. Все думают, вот гостарбайтер здесь работает. Вы сейчас удивитесь, но таджикский народ – это имперская нация. Называть таджикский народ народом, считать их народом каких-то полуварваров, народ древнейшей цивилизации, которая была высокоразвитой тогда, когда на территории Московского царства еще белки прыгали по деревьям, понимаете, таджики уже создавали удивительные произведения культуры и искусства, и у них были государства. Вот двое ребят из Таджикистана, вот они герои, их награждать надо. В общем, нам не хватает таджикской культуры, честно вам скажу. Таджикской великой, Саади, Фердоуси, Хафизи. Всех таджиков, чтобы они спокойно жили в Москве, в Душанбе. У меня там родственники жили в Душанбе. Оттуда мой дядя Макаров Петр Павлович погиб прямо под Москвой в ноябре 41. А был мобилизован именно там. Там вся его семья жила. Так что мы все связаны. У него величайшая история. В свое время при династии Гуридов, так называемый, в состав государства Гуридов, таджикская династия, таджикское государство, входило, внимание, большая часть Средней Азии, Узбекистан, Таджикистан, и не только, да, Южный даже Казахстан одно время, да, весь Афганистан, Северная Индия, нынешний Пакистан, и часть Ирана. Это было их государство, как и государство газневидов. Это было таджикское государство, огромное, большое, мощное. И вполне, знаете, называть их варварами то же самое, как называть варварами. Честно говоря, некоторые государства Италии к этому времени были гораздо более варварскими, чем государства Средней Азии, прямо скажем. Помню... То есть человек должен почувствовать эту генетическую силу таджикского народа прошлых столетий, тысячелетий, столько ученых, столько разных, не только богословов. И вот эта вот генетика, и вот эта боль за то, что сейчас происходит в Афганистане, и я думаю, что для любого таджика, таджички это должно быть таким очень такой созидательной энергией, чтобы подсобраться и хотя бы запланировать на будущее, что там... Рисовались границы среднеазиатских республик, которые просто разделили там таджикский народ, например, на несколько частей. Большинство таджиков проживает в Узбекистане, в районе, потому что древние таджикские столицы это не Душанбе. Душанбе в переводе на русский язык это просто понедельник. Это был понедельничный рынок, который никогда не был городом, который создал просто Сталин как столицу. Сказал, здесь будет столица. А столица таджиков, безусловно, это Бухара. Это благородная Бухара, это Самарканд, это Термес, это там Ибн Сина, откуда родом. Потому что у них есть в сердце любовь. Очень мало в России представлена таджикская великая древняя культура. Хочу, чтобы это было больше. Больше приезжало из Таджикистана в Россию ансамблей, групп. Больше в России знали о поэзии таджикской великой.